В этом видео мы с вами пройдемся по проектам «Умный полив» на Arduino. Первые 3 проекта будут без программирования, а остальные 10 с программированием блочного кодирования. Первый проект – мини-фонтан. В этом проекте нету программирования, здесь только самое главное – правильно собрать схему. Схема также у нас очень простая и собирается на брекборде. Изначально давайте рассмотрим, что такое брекборд и как он работает. То есть здесь у нас с обратной стороны есть вот такие металлические пластинки, то есть обратите внимание, когда мы втыкаем вот в эту речку, следовательно, все контакты будут замкнуты между собой. Давайте заклеим. И для первого проекта нам понадобится 4 батарейки по 1,5 вольт. Установите их в холдер, который идет в комплекте. И я подключу вот таким простым способом. Здесь у меня будет плюсик 5 контактов, а здесь у меня минус 5 контактов. Далее нам понадобится вот такая водяная помпа на 5 вольт. Она идет также в комплекте. И мы ее с вами можем подключить. Давайте подключим плюсы к плюсу, а минус к минусу. И наша водяная помпа заработала. Не будем перегревать нашу водяную помпу без воды. Давайте ее отключим. Просто так переткнем. С этой стороны схема у нас собрана, и теперь нужно ее протестировать. Для теста нам понадобится вот такая ванночка. Я возьму большую, чтобы проверить, как работает мой мини-фонтан. И для теста нам понадобится кружка с водой. Давайте выливаем кружку с водой в наш мини-фонтан. Я думаю, даже одной кружки будет очень мало. Давайте возьмем вторую кружечку с водой. Окей, проект мини-фонтан у нас готов, и можно его запускать. Будем надеяться, что он все у нас тут не затопит. Подключаем, и вот такой мини-фонтан у нас с вами получился. Отключаем. Здесь вы можете поставить форсуночку и изменять давление фонтана. Следующий проект – индикатор влаги. Для создания данного проекта нам понадобится модуль влажности почвы. Данный модуль идет в комплекте с усилителем, брекборд для соединения контактов, соединительные провода, один светодиодик и отсек с батарейками. Давайте соберем схему и протестируем. Вначале мы с вами подключаем модуль влажности почвы к усилителю. Здесь вы можете настроить чувствительность данного модуля и вводить цифровой сигнал с пина D0. Я установлю вот таким простым способом в брекборд, и далее подключим светодиод. Светодиод у нас подключается длинной ногой в пин VCC, а короткой в пин D0. У меня это получилось вот так. И далее подключаем питание. Минус вот таких подключается в GND, а плюс в VCC. У нас включился зелененький светодиодик. Теперь нам нужно опустить данный индикатор в воду. То есть, смотрите, я опускаю, и светодиод у меня включился. Поднимаю, отключился. Для третьего проекта нам понадобится брекборд, 4 батарейки с холдером, далее модуль капель воды, зуммер активный, давайте снимем наклеечку, и соединительные провода. Изначально подключим питание нашего модуля капель воды. Обратите внимание, что у меня зелененький это минус, а желтенький это плюс. То есть желтый у нас плюсик, далее зелененький это у нас минус, а это у нас будет сигнал. Желтый плюс, минус. Подключил я питание, и смотрите, у меня загорелся светодиод. Теперь мне нужно подключить зуммер. Подключаем длинной ножкой зуммера к контакту сигнала с модуля, вот таким простым способом. И далее нам нужен будет один проводочек, чтобы подключить GND к визеру или зуммеру. Вот так мы с вами подключаем. И схема у нас собрана. Это самая простая сигнализация протечки воды. То есть сюда попадет капелька воды, то у нас включится сигнализация. Давайте проведем эксперимент. Я капаю капельку воды на наш сенсор, и у нас включается сигнализация. Давайте протерем сенсор, и сигнализация у нас с вами отключилась. Тест номер 2. Капаем немного воды, и у нас включилась сигнализация.
И первый проект по программированию блочного кодирования — это мигающий светодиод. В этом видео мы с вами познакомимся с платой Arduino Nano. Подключите плату Arduino к компьютеру и загрузите изначально пустой скетч. Это нужно для того, чтобы убедиться, какая у вас плата Nano или Nano Old. Я выберу сразу Nano Old, установлю блока настройка и программа. Если у вас данного блока нет при открытии программки, то следует перейдите в основные и перетащите вот этот блок в рабочее поле. Далее выбирается порт, у меня это COM5, и кликается «Загрузить». Если загрузка проходит успешно и никаких ошибок нет, то значит вы все сделали правильно. Здесь у нас диодики RX и TX помигали, и программка у нас загружена. Далее нам нужно сделать программку «Мигающий светодиод». То есть мы хотим с вами помигать вот этим светодиодом, подключенный, к примеру, в 13 пин на плате Arduino Nano. Давайте установим светодиод на breadboard и в дальнейшем подключим все это к плате Arduino Nano. Окей, вот так устанавливаем. Возьмем провода перемычки и подключим светодиод в 13 пин. Обратите внимание на подключение. То есть у нас здесь есть контактная площадка сигналов. Вот видим сигнал. Подключили в 13 пин, а тут контактная площадка GND. То есть ESRT это GND. Следовательно, у меня беленький это сигнал, а черный это GND. Длинная нога светодиода это плюс, подключается к сигналу, а коротенькая к минусу. Подключаем к сигналу и подключаем к минусу. Светодиод у нас подключен. Теперь давайте создадим программку. Переходим в сенсор выхода, цифровой модуль светодиод. Здесь у нас уже прописан пин под номером 13 и включить. Далее нам нужно подождать какое-то время, к примеру 1 секунду. После этого дублируем. Выбираем «Отключить» и дублируем время задержки. Программка у нас создана, и мы ее с вами можем загрузить на плату Arduino Nano. После загрузки наш светодиод начнет мигать. Окей, загрузочно, и видим, наш светодиод мигает. Данная сборочка может работать и без компьютера. Отключаем питание от компьютера и подключим питание от батареек. Подключаться мы будем через breadboard, вот таким простым способом. Подключаем GND и подключаем плюс. И схема у нас заработала. Вот так просто вы можете сделать автономное маленькое устройство, запрограммировать его, и у вас будет выполняться команда «Мигать светодиодом». Следующий проект — звуковой генератор. Чтобы извлечь звук, нам понадобится бизер. Давайте отклеим наклеечку, вот так сбоку приклеим. И его нам нужно подключить к плате Arduino. Длинная нога зуммера это плюс, подключается в сигнальный, а коротенькая в GND. Следовательно, мы вот так с вами устанавливаем бизер. Давайте вот так установим на край. Возьмем вот эти же проводочки, которые шли к светодиоду, и подключим пин под номером 3. То есть мы берем сигнал и берем GND. Сигнал подключается со стороны плюсика, а GND подключается со стороны короткой ножки зуммера. Схему мы с вами собрали, и теперь можно подключиться к компьютеру. Давайте удалим данную программку, просто перетаскиваем в корзину. Обратите внимание, что все удалилось, ничего лишнего на рабочем поле не было. Далее переходим к аудио модули. Выбираем зуммер, пин под номером 3, и здесь нам нужно прописать частоту. Частота прописывается в герцах, например, 440 Гц. И далее вы можете продублировать данный блок и вместо частоты указать уже готовую ноту. Переходите аудио модули. Здесь есть у нас нота. Например, нота до в 3 октавы. Давайте продублируем. Нота ре 3 октавы. И так далее. Здесь вы можете собрать свою маленькую мелодию. И далее давайте загрузим данную мелодию на нашу плату Arduino Nano. После загрузки наш зуммер будет пищать эту мелодию. Окей, отключим питание платы Arduino от батареек и перейдем к следующему проекту. Разберем схему. Следующий проект — это индикатор влаги. У нас будет 3 светодиода, то есть каждый светодиод будет сигнализировать о количестве влаги. Так, светодиодики можно подключить таким способом, чтобы меньше занимать место на брейкборде. То есть у нас есть сигнал. Сигнал у нас подключается в
4, 5 и 6 пин на плате Arduino. Следовательно, будем делать вот так. Пускай он будет красненький. Далее желтенький светодик. Также длинную ногу подключаем вот таким способом. То есть мы, получается, запараллелим все контакты GND. И зелененький. Получается, зелененький у нас будет вот здесь. Вот так у нас будет 3 светодиода. Далее нам нужно подключить сигналы этих светодиодов к плате Arduino. Получается, черненький мы с вами подключим в пин под номером 4. Далее пин под номером 5. Вот таким простым способом. Возьмем еще 2 проводочка. Здесь у меня красненький, это зелененький светодиодик. Следовательно, подключаем следующий цифровой пин. Это пин под номером 6. И остается подключить только GND. Плата Arduino у нас включилась от Beta. И теперь нам нужно подключить индикатор влаги почвы. Подключать мы будем в аналоговый пин на плате Arduino. Следовательно, вот здесь у нас есть пин A0. До этого мы подключали в пин D0, это цифровой сигнал. А сейчас будем работать с аналоговым сигналом. Следовательно, подключаем вот таким простым способом, то есть VCC, GND и A0. A0 подключается в пин A0, S A0. Далее у нас идет контакт GND. Вот это у меня фиолетовый, это GND, подключаем в G. И VCC. При правильном подключении у нас загорится светодиодик на модуле. Подключим к компьютеру. Давайте удалим лишние блоки и создадим нашу новую программку. Изначально мы с вами познакомимся с монитором порта. Это данные, которые мы сможем отправить в компьютер, чтобы посмотреть, какие значения мы с вами будем получать вот с этого модуля, с пина A0. Следовательно, выбираем монитор порта и просто отправить значение. Настройки выполняются только один раз. Здесь можно устанавливать блоки подключения, а вот программа выполняется бесконечно, и здесь у нас идет работа всей нашей логики программы. То есть у нас входы-выходы, аналоговый вход. Давайте его сюда установим и добавим маленькое время задержки, чтобы можно было получать данные. К примеру, 300 миллисекунд. 1 секунда это 1000 миллисекунд. Загружаем программку на плату Arduino Nano. Для тестирования нам понадобится стакан воды. Кликаем «Открыть монитор порта», запускаем трансляцию и давайте посмотрим. Вот видите, у нас значение 1023. Я опускаю воду и значения у меня опускаются. 1023, то есть если чуть-чуть мы погрузили, то у нас значение примерно 800. Если еще 400, если сильнее, то 300. И исходя из этих значений мы как раз с вами сейчас и будем создавать программку. Блоки монитора порта мы можем теперь с вами удалить. Логика: если значение будет, скажем так, меньше, например, 800, то следовательно мы с вами включим светодиод, подключенный в пин под номером 4. Пускай у нас загорится красненький светодиодик. То есть воды осталось совсем маленько. Переходим в входы-выходы, аналоговый вход, устанавливаем данный блок, и далее нам нужно всего лишь включить светодиод. Чтобы включить светодиод, мы можем использовать входы-выходы, и здесь у нас есть блок цифровой выход. Прописываем пин, к которому подключен данный светодиод, и значение, что нам его нужно включить. Далее дублируем. Если значение будет еще меньше, к примеру 600, то мы включим 5 пин, это желтый светодиод. Далее дублируем. Если значение будет меньше, скажем так, 400, то следовательно мы включим пин по номеру 6, это зелененький светодиод. Значит, у нас датчик полностью погружен в воду, и воды в стакане много. Далее, если мы поднимаем наш датчик, то следовательно нам нужно отключать светодиод. Следовательно, мы с вами просто дублируем
блоке прописываем пины. Это 4, 5 и 6. Далее указываем значение 0. Значение 0 это отключить пин. Следовательно, наш светодиод отключится. Кликаем «Загрузить на плату Arduino Nano». Сейчас проведем тестирование и посмотрим, как это у нас работает. Смотрите, я погружаю. Загорелся красный, желтый и зеленый. Вытаскиваю. Светодиоды у нас отключились. Проведем тестирование. И смотрите, я погружаю сенсор, и у нас включаются светодиоды. Давайте протерем сенсор и погружаем в воду. То есть вот таким простым способом мы можем с вами определять, сколько воды у нас осталось в резервуаре. И это у нас получился самый простой индикатор влаги. 7-й проект — сигналка капель. До этого мы уже с вами делали сигналку, когда капали воду на модуль капель воды и извлекали звук. Но там у нас был самый простой звук, то есть зуммер просто у нас включался и пищал. А в этом проекте под номером 7 мы с вами сделаем, чтобы наш зуммер извлекал какую-то мелодию. Изначально давайте соберем схему и далее создадим программку, где будет наш зуммер извлекать какую-то мелодию, если у нас попала капелька воды на сенсор капель воды. Изначально подключаем сенсор капель воды. Сигнал мы подключаем в цифровой пин под номером 2. Так, сигнал у меня синенький проводочек. Далее у нас подключается плюс. Плюс у нас в центре. И GND. Обратите внимание на правильность подключения. GND минус, плюс VC. И получается сигнал мы подключили во второй цифровой пин. Зуммер мы с вами подключим в третий цифровой пин. И для подключения зуммера нам понадобится всего два проводочка. Мы подключаем сигнал и GND. Сигнал красненький проводочек подключается к длинной ножке зуммера. Я буду использовать breadboard, если вот таким простым способом соединяю зуммер с нашими контактами проводов. Теперь осталось подключить питание. Давайте подключим питание. С одной стороны у нас будет плюсик, а с другой стороны у нас будет минус. Черный я сделаю GND. Давайте так подключим. А белый это у нас будет плюс. Подключаем. Светодиодики у нас включились. И очень все хорошо. Теперь нам нужно подключить все это к компьютеру и загрузить нашу новую программу. Переходим в логика. Если значение на нашем капеле воды будет равно значению 1, переходим в сенсоры входа, цифровой модуль. И здесь выбираем воды. Пин под номером 2. Это тот пин, куда у нас подключен датчик капель воды. Если у нас здесь будет истина, когда капелька попала на сенсор, то следовательно нам нужно включить зуммер и извлечь звуковой сигнал. Переходим в аудиомодули, зуммер, пин под номером 3. И здесь давайте укажем частоту, к примеру, 1000 Гц. И задержка у нас будет 200 миллисекунд. Можно продублировать, можно собрать тут свою сигналку из разных частот, и у вас будет она пищать по-своему. Если мы убираем капельку воды с нашего сенсора, то следовательно выбираем иначе. Иначе мы с вами отключим зуммер, аудиомодули и далее стоп. Мы отключаем третий пин и больше пищать не будем. Загружаем данную программку на плату Arduino Nano и давайте проведем тестирование. Для теста нам нужна вода. В комплекте идет вот такая трубочка, именно шланг. Мы просто опускаем, здесь зажимаем пальцем, и видите, у нас там держится вода. Когда мы отпускаем палец, мы можем с вами взять, сколько нам нужно воды, и вот сюда спокойно капнуть. У нас включилась сигнализация протечки воды. Давайте ее отключим. Окей, отключили. Просто убрали воду. Отключим питание от компьютера, чтобы это у нас была автономная система. Автономная система обнаружения утечки воды. Давайте сделаем еще раз. То есть я хочу эмулировать протечку воды. У нас включилась сигнализация. Отлично. Вот так все это и
работает. Отключаем. Отключаем наш модуль капли воды. И в следующем проекте мы с вами отобразим просто текст на дисплее 1602A. В комплекте идет вот такой дисплей. Это дисплей 1602A с шиной I2C. Здесь уже распаян переходник. Сейчас мы с вами рассмотрим, как мы можем с вами работать и отображать текст на данном дисплее LCD 1602A I2C. Для подключения данного дисплея нам понадобится 4 проводочка и подключим к нашей плате Arduino. Здесь у нас все контакты подписаны. Обратите внимание, SSL, SDA, WIN и GND. То есть беленький проводочек это у меня GND. Я подключаю в GND. Также на данной артейке у нас уже есть GND, 5 вольт, SDA и SSL. Я подключу вот так все сразу вместе. Они у нас тут по порядку, так же как у вас нарисовано на схеме. Теперь все, что нам нужно сделать, это подключить плату Arduino Nano к компьютеру, а в дальнейшем мы с вами подключим питание от батареек. Обратите внимание, что у нас здесь сейчас ничего нету. Следовательно, нам нужно сейчас узнать I2C адрес данного устройства, чтобы отображать данные на данном дисплее. Чтобы узнать I2C адрес, нам нужно перейти в раздел «Основные». Здесь у нас есть I2C сканер. Этот блок мы с вами удаляем и оставляем только I2C сканер. Кликаем на кнопочку «Загрузить программку на плату Arduino Nano». Идет загрузка. Окей, загрузка завершена. И далее нам нужно открыть монитор последнего порта. Кликаем «Запустить трансляцию» и здесь мы с вами получаем адрес 0.27. Запомните 0x27. Закрываем. Далее переходим в «Основные», «Настройка и программа», «Дисплей LCD-S» и выбираем LCD 1602 I2C. И далее указывается у нас адрес. Адрес 0x27. Также может быть адрес 03F, то есть 0x3F. Дисплеи также часто у нас встречаются. У вас также может быть свой адрес, если вы хотите подключить несколько таких дисплеев. Здесь у нас есть перемычки для изменения адреса дисплея. Блоки 1602A и далее мы с вами отобразим текст. Например, Enjoy Robotics. Кликаем на кнопочку «Загрузить». Идет проверка и загрузка. Я очень надеюсь, что мы сможем загрузить данный текст на данном дисплее. Окей, программка загружена, и текст у нас должен уже отображаться, но мы его не видим. Нам нужно подкрутить вот этот потенциометр. Это потенциометр контрастности. То есть, когда мы его с вами подкручиваем, мы с вами изменим контрастность отображения информации. Так, видим, пока ничего нету. Давайте его подкрутим. Отправим в одну сторону и потом отправим в другую. Обратите внимание, что у нас вот появились вот такие черные боксы. Значит, немного нужно открутить. Так, немного открутим. Так, немного подкрутим. И нужно добиться, чтобы у нас чисто отображался только текст без боксов. Отлично. Enjoy Robotics. Мы с вами отобразили текст. Также на данном дисплее можно отображать значение переменной. Давайте на вторую строку отобразим значение переменной какого-то счетчика. Следовательно, для создания счетчика нам понадобится переменная. И мы с вами переходим в переменные и кликаем «Создать переменную». Например, переменная x. Кликаем «Ок». Изначально нужно объявить переменную, значит создадим переменную x типа int, целое число, и изначально значение переменной у нас будет равно нулю. Далее в переменную нам нужно записать значение. Запись значений производится в бесконечном цикле программы, следовательно мы будем записывать значение и к переменной прибавлять значения. Мы можем создать блок переменной x плюс 1 и после этого отобразить значение переменной x на нашем блоке LCD 1602A. Мы просто выберем строку под номером 1. Обратите внимание, что здесь нумерация строк начинается с нуля. То есть здесь у нас строка нулевая, строка первая, и если у вас дисплей побольше, то следовательно указывается нумерация с нуля. Для того, чтобы увидеть значение, мы каждую секунду будем изменять значение счетчика. Следовательно, кликаем «Загрузить», и мы с вами на второй строке отобразили данные переменной x. Окей, загрузочно. И обратите внимание, что у нас сейчас на второй строке
переменная увеличивается. 7, 8, 9, 10 и так далее. И подключим питание к нашей плате Arduino Nano. Черненький у меня GND, длина мы установим в GND, а это в плюс 5 вольт. Окей, подключили. Отключаем питание от компьютера. И окей, все работает. В некоторых дисплеях яркость может измениться. Если батарейки немного просели, у меня алкалиновые с напряжением 1,5 вольт, новенькие. Если немного просевшие будут, то контрастность у вас сменится, и вам нужно будет поднастроить вот этот потенциометр на дисплее 1602A. Окей, все у нас работает. И если на следующем проекте мы с вами добавим модуль DHT11. Просто подключаем модуль DHT11 к нашей плате и изначально просто отправим данные с модуля DHT11 в монитор последнего порта. Давайте произведем подключение. Я возьму 4 проводочка, берем 4 и подключаем к модулю DHT11. Данный модуль может измерять температуру и влажность в комнате. То есть сейчас вы практически можете собрать маленькое свое персональное устройство, где данный девайс будет измерять температуру и влажность и вводить данную температуру и влажность на дисплей. И все это будет работать от 4 пальчиков батареек. Давайте произведем подключение. Беленький у меня плюс, если мы подключать его будем в пин под номером 4. Выбираем пин по номеру 4, смотрим на распиновочку, что куда здесь. Так, черненький у меня сигнал, следовательно, первый у меня будет черный. Подключаем 4-й цифровой пин. Далее беленький у меня вроде был это плюсик, да, подключаем в плюс, это V. И коричневый это GND. Вот так просто мы с вами подключили DHT11. И теперь давайте создадим нашу программку. Изначально давайте все удалим. Удалим все, что у нас есть, и просто отправим данные с модуля DHT11 в монитор последнего порта. Следовательно, выбираем монитор порта, установим подключение в настройки, и далее в бесконечном цикле мы с вами будем отправлять значения. Мы с модуля DHT11 будем получать два значения, и следовательно нам нужно получать два значения и отправлять их одновременно в монитор последнего порта, то есть именно в одну строку. Следовательно, переходим в текст и создать текст с. Мы с вами можем сделать так, что у нас будет отправляться и текст, и далее значение переменной. Здесь значение переменной будет просто блок DHT11. Если мы переходим в сенсоры входа, выбираем DHT11 подключенный в 4-й пин. У меня DHT11, и если отображаем температуру. Далее дублируем, и если получается дальше, отображаем влажность. После этого переходим в текст, выбираем двойные кавычки, и здесь нам нужно прописать, например, температура. Вы можете написать на русском языке температура, но некоторые пока не поддерживают, скажем так, кириллицу, и если у вас будут вводиться каракули. Чтобы этого не было, можно написать это на английском языке, например, temp. Да, я вот так напишу температура и укажу двоеточие. Далее можем продублировать и указать влажность. Окей, напишу на русском языке. Думаю, что мне повезет. Надеюсь, что у меня компьютер поддержит русский язык. Вот так напишу температура сокращенно, а тут влажность. Вы можете написать целиком. И если далее нам нужно добавить маленькую задержку, чтобы опрашивать данный модуль. Кликаем «Загрузить программку» на плату Arduino Nano, и далее давайте посмотрим, что же у нас отправляется с модуля DHT11 в монитор последнего порта. Окей, загрузка завершена, и если мы с вами кликаем монитор порта, запускаем трансляцию, и мы с вами получаем температуру и влажность. Да, вот здесь видим, что нету пробела, если мы с вами можем вот здесь, где влажность, просто сделать один пробел, ну, либо два пробела, или 3, и далее загрузить, если у нас будет маленький отступ. Таким же способом вы можете в линию отображать данные и на дисплее 1602A. Запускаем трансляцию, и давайте еще раз посмотрим. То есть видим, температура у меня 29 градусов, а влажность 48. Здесь также вы можете добавить и проценты в конце, и градусы Цельсия. То есть это все на ваше усмотрение. Вы все сами можете сделать, и я думаю, это будет классно. Здесь добавить буковку С большую. Далее здесь добавить проценты. Возьмите проценты и добавьте их. И далее загрузить. Из блока вы можете собрать любую программку, и она у вас будет работать. Следовательно, запускаем и смотрим, что у нас отображается в монитор последнего порта. То есть температура 29 градусов, а влажность 48%. Окей.
Теперь наша задача это отобразить данные с модуля DHT11 на дисплее 16.2a. Данный дисплей также поддерживает русские символы, только не в большом количестве, и, следовательно, лучше, конечно, ограничиться сокращением, так как оперативной памяти у дисплея не так уж и много. Но вот на английском вы можете отобразить и заполнить прям все 16 символов и 2 строки. Следовательно, давайте удалим нашу программку. Я просто удаляю эти 2 блока. И, следовательно, давайте установим подключение дисплея 16.2a. До этого мы с вами уже делали подобное. Мы с вами помним адрес 0.27, блоку 16 и 2 строки. И далее нам нужно с вами отобразить данные с модуля DHT11. Выбираем блок. И хочу вам сейчас показать новинку. То есть вы можете спокойно сделать блок в ромбик для удобного подключения. То есть мы с вами можем так продублировать и с вами отображать данные. В инструкции я прописал буковку Т и буковку А, чтобы чисто сократить ваше время. А так вы можете прописать любой текст. Здесь у нас 0.0, а на второй строке мы с вами будем отображать влажность. Следовательно, прописываем значение 1 строки. Далее переходим в текст и выбираем текст с. Все так же, как мы делали с монитором последнего порта. Мы можем создать текст и устанавливать переменные, значения и так далее. У нас модуль DHT11, следовательно, переходим в сенсоры входа и далее выбираем модуль DHT11. Просто дублируем. Здесь у нас будет температура, а тут у нас будет влажность. Изначально нам нужно написать какой-то текст. Переходим в текст и далее пишем двойные кавычки текст. Например, температура, это буковка Т. Давайте напишем темп. Температура и укажем двоеточие. Прописали двоеточие, а тут у нас будет влажность. Прописали влажность. В конце можно добавить буковку С. Давайте вот так сделаем. И добавим буковку С. Большая С температуры. А здесь добавим проценты. Добавим время обновления дисплея, к примеру, каждую секунду. И загружаем. То есть сейчас после загрузки у нас на первой строке должна отобразиться температура, на второй строке влажность воздуха. И как вы можете видеть, температура у меня 28 градусов, а влажность 48%. Давайте вот так немного его погреем. Давайте вот так еще погреем. И видите, влажность у меня меняется, так как мы сейчас с вами проводили эксперименты с влажностью. У меня есть такая мокрая тряпочка. Я вот так ее сейчас положу. Могу вот так даже завернуть немного. И смотрите, как быстро у меня поднимается влажность. И также у нас поднимается температура. У нас с вами получилась маленькая метеостанция. Давайте отключим от компьютера. И вот такое маленькое персональное, скажем так, устройство у нас с вами подключилось. Установите свою метеостанцию и наблюдайте за температурой и влажностью в вашей комнате или в теплице. 11 проект управления реле. Чтобы управлять большой нагрузкой в виде водяной помпы, нам понадобится реле. То есть при помощи реле мы с вами будем замыкать и размыкать контакты питания нашей водяной помпы. Изначально мы с вами подключим реле к плате Arduino и просто подключаем и отключаем наше реле. Чтобы подключить реле, нам нужно 3 проводочка. Производим подключение. Сигнал мы с вами подключим во второй цифровой пин. Далее нам нужно подключить питание и GND. Питание здесь по центру, у меня это черненький проводочек. Так, подключаем черный и подключаем GND, у меня это коричневый провод. То есть вот так просто я подключил реле к плате Arduino Nano. Сразу давайте подключим питание от батареи к плате Arduino. Красненький у меня это плюс, следовательно подключаю в центре рейку и GND. Питание у нас включилось. Реле у нас пока отключен, так как мы на второй пин никакую команду еще пока не отправляем. Давайте подключим плату Arduino к компьютеру. Окей, подключили. И далее давайте создадим самую простую программку. Изначально просто включим наше реле. То есть я отправляю сигнал включить реле. И следовательно у нас светодик L на реле должен загореться. Переходим в сенсоры выхода, цифровой модуль. И здесь выбираем реле. Указываем пин под номером 2 и следовательно включить. Давайте загрузим данную программку и посмотрим, включится ли у нас реле.
Окей, звук завершена, и как вы можете видеть, диодик на реле у нас включился. И слышали щелчок, реле у нас переключилось. Если мы здесь укажем «Отключить» и загрузим данную программку на плату Arduino, то длина реле у нас отключится. Для подключения водяной помпы к реле нам понадобится вот такой диод. Это защитный диод, чтобы всякие токи Фуко не выводили из строя кварц, который распаян у нас на плате Arduino. Если просто так мы с вами подключим моторчик, то наша плата Arduino зависнет и не сможет выполнять дальнейшие команды. Подключается данный диод параллельно питанию нашей водяной помпы. Здесь стоит обычный моторчик. И, следовательно, давайте произведем подключение от минуса к плюсу. Вот так устанавливаем. Обратите внимание на вот эту полосочку на диоде. Она должна идти в сторону плюса. Здесь у нас минус. Следовательно, минус мы будем проводить через реле. Подключаем к реле. Также в минус ведем от батареек. И плюс просто подключаем к диоду и к мотору. Вы подключаете все, как указано на схеме. Теперь нужно проверить, что мы все сделали правильно. Давайте вот так просто замкнем. И моторчик у нас крутится. Если вы перепутаете полярность диода, то есть смотрите, я переверну полярность диода, к примеру, перепутал. И когда подключаю, мотор крутится тяжело, и видим, что диодики у нас темнеют. Значит, вы неправильно подключили диод. Долго так играться нельзя, диод сильно нагреется и сгорит. Следовательно, давайте развернем. Обратите внимание, что здесь на красненькие и направление на красный, направление на плюс питания, а минус там, где нету у нас направления. То есть, видите, именно на диодик. Обратите внимание на схему. Должно работать вот так. Далее подключаем реле. И, следовательно, теперь нам можно создать программку. Мы точно знаем, что все окей работает. Программка здесь у нас будет изначально очень простой, то есть мы просто будем включать реле на какое-то время и отключать, к примеру, живой фонтанчик, где мы выбиваем струю воды из фонтана и далее отключаем. Можно поиграться со временем и сделать классный управляемый, скажем так, фонтан. Переходим в время и сделаем простую. Через какое-то время включать и через какое-то время отключать. То есть на секунду будем включать и на секунду отключать. Загружаем программку. И давайте посмотрим, что же у нас с вами получилось. Что такое живой фонтан. То есть обратите внимание, вот так у нас будет работать живой фонтан. Давайте отключим питание от компьютера. Все это передвинем. И нам нужно взять область с водой. Опускаем воду. И вот такой живой фонтан у нас с вами получился. Следующая программка у нас контроль воды. То есть нам с вами нужно контролировать воду в резервуаре. Например, у меня это будет вот такая обычная кружка с водой, куда будет помещен насос. И далее мы с вами будем откачивать воду в другой резервуар. Например, во вторую кружку. Вот таким простым способом. Я просто зажму прищепку. Далее здесь на схеме практически не меняется, просто добавляется модуль, который будет определять, какое количество воды у нас находится вот в этом стакане. Определение влажности почвы. Он отлично определяет, какое количество воды у нас находится в стакане. И далее нам нужно его подключить. Давайте произведем подключение. Мы с вами будем работать с аналоговым сигналом. Следовательно, выбираем A0 и далее GND и VCC. Вот так просто. То есть у меня беленький это вести, а синенький это сигнал. Давайте произведем подключение. Так, беленький это у меня, фиолетовый это у нас GND, и далее синенький это сигнал. Так, произвели подключение. Вот так простенько у меня это получилось. Далее мы с вами давайте опустим вот так его в воду. Ой, сильно топить его нежелательно, иначе данные будут искажаться. Мы можем даже вот так его прям на шланг поставить. То есть, если у нас значение будет 0, то следовательно отключится подача воды.
То есть в этом проекте мы с вами выкачиваем из одного резервуара воду в другой и отключаем водяную помпу, если здесь заканчивается у нас вода. Сейчас нам нужно с вами сделать программку. Следовательно, переходим в логика. И далее, если значение на аналоговом входе пина А0 будет значение меньше, указываем меньше, например, числа 1010, то мы с вами включим цифровой модуль реле. Переходим в сенсор входа, цифровой модуль, и здесь выбираем реле. Указываем пин под номером 2. И далее включить. Добавим время отдребезга. То есть данные у нас все равно будут меняться, и следовательно здесь нужно хотя бы маленькую задержку в 300 миллисекунд. Иначе мы с вами отключим. Дублируем время задержки и отключаем. Как вы можете видеть, программка у нас очень даже простая. Для того, чтобы просто перекачивать воду из одного резервуара в другой и отключать реле, если в резервуаре закончилась вода. Давайте загрузим программку и посмотрим, как у нас все это сейчас начнет работать. То есть вы можете увидеть, что у нас воды много, идет перекачка. Вода выкачалась, и второй стакан у нас налился. И как вы можете видеть, вода у нас закончилась, реле у нас отключилось, и следовательно все окей. Следующая программа — это у нас контроль влажности почвы. У меня есть вот такой интересный цветочек. Сейчас мы с вами будем поливать данный цветочек водичкой. Давайте изначально отключим питание нашего реле. То есть, сказать, мы сейчас отключаем нашу водяную помпу, чтобы собрать наш проект. Если мы его не отключим, следовательно, наша водяная помпа от короткого замыкания может включиться и разлить воду на столе. А нам бы это не хотелось. Следовательно, давайте вот так сделаем, чтобы полив шел у нас цветочком. Датчик, пускай у нас вот так будет датчик. Давайте все это отодвинем назад, чтобы все помещалось в камеру. И чтобы нам это сделать, нам нужно создать изначально переменную. Давайте удалим лишние блоки и сразу перейдем к переменной. До этого мы уже с вами создавали переменную x, перетащим ее и установим в настройки. Это очень важно, создать переменную мы можем только в настройках. То есть в настройках указывается объявление переменных, подключение всех возможных модулей и так далее. Тип переменной int, и изначальное значение переменной у нас будет равно значению 0. Это у нас будут секунды. Ну, точнее говоря, давайте сделаем минуты. То есть нам нужно сделать счетчик, который будет отсчитывать какое-то количество минут, чтобы выполнять команду на полив. К примеру, если нужно полить с утра и через какое-то время, следовательно, мы указываем, что нужно полить сейчас и через какое-то время заново поливать. Мы же не будем поливать в зависимости от этого датчика, то есть земля высохла и нужно поливать. Полив растений происходит по определенному времени. Следовательно, мы сделаем изначально этот счетчик, чтобы этот счетчик у нас шел, и когда он подходит к определенному числу, к примеру, прошло 200 минут, и мы начинаем поливать в зависимости от количества влаги наш цветочек. Создаем переменную, и здесь можно переименовать переменную и назовем ее min. И изначально переменная минута равна 0. Далее переходим в время, и у нас есть счетчика. Когда прошла 1 секунда, мы сделаем 60 секунд. В тесте мы изменим. Здесь просто указывается 60 секунд. Это, скажем так, 1 минута. И далее логика. То есть мы будем, скажем так, поливать наше растение, скажем так, каждые 5 минут. Можно вот так указать, и здесь указать число 5. Данное значение вы также можете менять, к примеру, поливать через 200 минут, через 300 и так далее. Счетчик здесь нужен, чтобы плата Arduino не зависала. Если вы укажете, к примеру, задержку, то следовательно задержка на большое количество времени вас просто остановит работу микроконтроллера, и он перестанет вообще отвечать. И для этого используется вот такой счетчик. То есть, когда мы ждем 60 секунд, и каждые 60 секунд мы к переменной минут мы будем присваивать новое значение, именно минуты плюс 1. 60 секунд прошло, плюс 1 минута. 60 секунд прошло, плюс 1 минута.
И далее логика. Если 5 минут насчиталось, то следовательно мы с вами будем производить измерение уровня влажности. Если датчик влажности будет мокрый, как вот можете видеть сейчас, он мокрый, я когда трогаю его и реле включается, то поливать не нужно. Если он сухой, то поливать нужно. Следовательно, создаем еще один блок логики. Это мы удаляем и проверяем влажности, как и с предыдущих проектов. Входы-выходы, аналоговый вход. И если значение, скажем так, будет больше 1010, то нам нужно будет производить полив почвы. И следовательно мы включаем наш цифровой модуль реле. Выбираем реле и включаем. Реле у нас подключено во второй цифровой пин. Будем ждать время полива 3 секунды. Хотя я думаю, для нашего цветочка 3 секунды это очень много. Давайте сделаем 1 секунду. Не будем ждать очень много. Время и указываем время задержки 1 секунду. Здесь выбираем секунды. Иначе, если у нас датчик влажности почвы уже мокрый, то есть вода не успела высохнуть, либо вы сами полили цветочек, то поливать данный цветочек не нужно. Следовательно, иначе мы поливать цветочек не будем, если земля уже сырая. Здесь нам нужно ждать миллисекунды, и мы укажем 1000 миллисекунд, чтобы не было дребезга, скажем так, на отключение. Окей, после этого, в случае безопасности, так как мы все-таки поливаем, а не выкачиваем, нужно все равно повторить отключение. И также на 1000 миллисекунд сделаем задержку, чтобы точно все отключить в любых случаях. И после этого мы с вами обнуляем значение переменной и покидаем данный логический цикл. То есть мы просто обнуляем и указываем значение 0. Если сейчас мы с вами программку загрузим, то на каждые 5 минут мы будем проверять состояние датчика. Если состояние датчика сухое, то производим полив. Если состояние датчика сырое, то не поливаем. А чтобы проверить это побыстрее, то здесь мы укажем всего 1 минуту. Кликаем загрузить и будем каждую минуту проверять состояние датчика. Если датчик у нас сухой, то поливать мы его не будем. Сейчас у нас здесь все сухо, следовательно, сейчас у нас через минуту должен включиться водяная помпа на 1 секунду и полить данный цветочек. Так, вот так я это расположу. Давайте включим нашу водяную помпу. Вот так просто. И вот наше растение полилось. Ссылочка на набор и на книгу будет в описании к этому видео. Всем пока-пока и удачи в разработке новых проектов.